В год патриотизма Якутии, объявленным главой Республики Саха-Якутия в постпредстве Якутии в Москве, состоялся круглый стол в онлайн-формате. Темой для обсуждения стал патриотизм, его значение и актуальность в современном обществе. В круглом столе приняли участие ведущие российские эксперты. В ходе дискуссии участники обсудили результаты исследований общественного мнения, проведенных среди граждан страны по теме патриотизма, лучшие федеральные и региональные практики по вовлечению молодежи в волонтерскую деятельность и новые перспективные направления. Патриотизм как национальная идея России требует новых подходов. Патриотизм должен быть деятельным. В этом все участники экспертного круглого стола оказались едины. Он берет начало от ответственного отношения к семье, работе, делам в своем регионе и в стране в целом. Сегодня каждый ребенок должен, начиная с 6, начиная с 7 лет, знать свой язык, родной язык. Да? От этого все начинается. Надо любить свою малую родину. И должны мы знать свою историю действительности. Мы должны конкретно знать, что действительно такая история была. И во всех школах должны по этим направлениям учить, должны учить наших детей, чтобы они знали свою историю, любили свою малую родину и всегда гордились своей страной. Неотъемлемой частью патриотизма является добровольческие движения. С 2011 года действует Центр по работе с волонтерами Республики Саха-Якутия. Сегодня добровольческое волонтерское движение составляет мощную силу молодежи, которая по зову сердца выполняет работу, необходимую для помощи людей. Полностью поддерживается главой Республики Саха-Якутия. Волонтерское движение имеет несколько направлений, и одно из них – «Волонтеры Победы». Данное движение имеет статус международного и составляет более 200 тысяч человек. В Якутии региональное отделение «Волонтеры Победы» открылось недавно, но уже насчитывает более 6 тысяч человек. Одно из основных направлений работы волонтеров Победы является связь поколений. В Якутии каждому ветерану войны и тыла прикреплен волонтер Победы. Адресная помощь ветеранам производится на постоянной основе. Особое внимание уделяется одиноко проживающим ветеранам, у которых нет родственников. Для свидетелей военных лет главное – это внимание. Волонтеры Победы стараются поздравлять ветеранов по памятным датам, а также в дни рождения. Во время пандемии волонтеры Победы присоединились к общероссийской акции взаимопомощи «Мы вместе». Добровольцы бесконтактно помогают людям старшего возраста, которые оказались на карантине или не имеют возможности выйти на улицу, а именно помогают в покупке продуктов питания, медицинских препаратов. Волонтеры Победы являются самым большим таким движением, в целях которых является именно сохранение исторической памяти о Великой Отечественной войне. Я думаю, что в современных условиях, когда у нас поколение меняется, поколение победителей уходит, думаю, что в целях именно сохранения этой памяти данное движение является, я думаю, что самым актуальным. Недавно вся республика у нас писала диктант Победы, где во всех площадках были наши волонтеры, помогали. Такие традиционные мероприятия, как Бессмертный полк, Свеча памяти, Георгиевская ленточка, тоже проводим мы. У нас есть целое направление, называется «Моя история», где мы помогаем нашим волонтерам находить информацию о своих родственниках, которые воевали. Я думаю, что если мы говорим о патриотическом воспитании, в первую очередь, когда человек изучает историю своей семьи, именно своей непосредственно, то он в первую очередь поверит в это. Военно-патриотическое воспитание подрастающего поколения, подготовка к военной службе и пропаганда здорового образа жизни являются частью воспитания патриотизма молодежи Якутии. С 2000 года проводится военно-спортивная игра «Снежный барс». На протяжении 20 лет десятки тысяч детей приняли участие в данных играх от школьного до республиканского уровня.
Здесь мы получаем специальные навыки строевой, пулевой и тактической подготовки, владением оружием и средствами защиты, а также развиваем физические данные, которые необходимы каждому молодому человеку, защитнику Родины. В результате упорного соперничества победителем 9-й республиканской военно-спортивной игры «Снежный барс» стали школьники из Вилюйского улуса, команда «Беркут» Вилюйской гимназии имени Ивана Лаврентьевича Кондакова. Победители республиканского этапа представляют свою республику во всероссийской военно-спортивной игре «Победа». Патриотическое воспитание является неотделимой частью всех уровней образования Якутии. Оно проходит в различных формах от уроков и акций, от флешмобов и видеоконкурсов до вокальных, театральных и хореографических постановок. Уже в этом году в них приняло участие 50 652 обучающихся. В год патриотизма глава Республики Саха-Якутия Айсен Николаев дал старт республиканскому проекту «Сохраним памятники». Вместе с супругой на личные средства восстановили уникальный образец деревянного зодчества – мельницу-топчанку, построенную в 1932 году известным мастером Семеном Дьяконовым в местности Улаханкёль Сыланского наслега Чурапчинского района. Реализация проекта «Сохраним памятники» является одним из деятельных форм патриотизма. Практически во всех районах республики восстанавливаются или обновляются памятники культурного наследия. Все это делается на общественных началах. Особенно можно выделить жителей Намского, Среднеколымского, Чурапчинского и Нюрбинского улусов. Проект «Сохраним памятники» является не только уникальным по республике, но и федеральным уровне. То есть все признают, и мы получали соответствующие признания от Министерства культуры и наших коллег. Уже как пример идет перед другими субъектами федерации, что можно организовать такой-то процесс, когда без участия вообще никаких бюджетных средств можно восстанавливать объекты культурного наследия. А восстановление памятников истории и культуры – это есть проявление патриотизма, это есть понимание исторического нашего прошлого. И огромный плюс этого движения в том, что человек, восстанавливая памятник прошлого, он соприкасается с прошлым. И я более чем уверен, они в будущем будут помнить и рассказывать одним из самых своих таких ярких моментов восстановления вот этого самого памятника. Я думаю, что это памятник в этом отношении служит связью времен, связью поколений. Понять настоящее и готовиться к будущему нужно обязательно изучать прошлое. Прошлое, настоящее и будущее, они неотделимы. В Татинском улусе в августе состоялась презентация отреставрированного объекта культурного наследия «Восьмигранная якутская юрта», деревянная, 1867 года постройки, который расположен на территории Черкёхского историко-мемориального музея «Якутская политическая ссылка». Реставрационные работы проведены с помощью собранных средств сотрудниками Управления Федеральной налоговой службы по Республике Саха-Якутия. Год патриотизма и юбилейный год налоговиков, он совпал. И тут, конечно, решающую роль сыграло то, что у нас будет столетие Республики Саха-Якутия. А как мы знаем, Татинский район – это, по сути, то место, где у нас родился наш великий аюнский Платон Алексеевич. Поэтому, в принципе, я считаю, что район, который дал именно очень много для культуры Республики Саха-Якутия и по сути, основателя Республики Саха-Якутия, там одного из основателей, да. По большому счету, налоговики – это люди, которые собирают и охраняют бюджет государства, да. И, по сути, вся наша работа, она именно нацелена, чтобы государство было. Мы часть этого государства, и я думаю, что каждый работник налоговой службы, он в любом случае уже является патриотом. Мы хотели все-таки оставить какой-то след, хороший след, что все-таки налоговики – это те люди, которые любят все и поддерживают и культуру, и мы готовы и счастливы, что мы стали участниками вот этой прекрасной акции «Сохраним памятники» в Республике Саха-Якутия. И я думаю, что мы на этом объекте не закончим, у нас впереди еще есть свои планы.
Департаментом Республики Саха-Якутия по охране объектов культурного наследия идет реализация мероприятий федеральной целевой программы «Увековечивание памяти погибших при защите Отечества». За счет средств федеральной программы были восстановлены 2 воинских захоронения летчиков, трагически погибших 6 июня 1973 года в авиационной катастрофе в поселке Зырянка Верхнеколымского улуса. Было восстановлено воинское захоронение старшего лейтенанта Астахина Сергея Васильевича в поселке Нижний Бестях Мегино-Кангаласского улуса. Старший лейтенант Сергей Астахин погиб в Демократической Республике Афганистан, выполняя свой интернациональный долг. Многие якутяне в юбилейный год Победы проявили свою гражданскую позицию. Восстанавливались памятники, открывались новые страницы истории и судьбы людей, живших в годы Великой Отечественной войны. В селе Бердигестях Горного Улуса энтузиасты изготовили и установили на сельской площади Победы прототип легендарного советского танка Т-34 в память о почти 1500 земляков, ушедших на фронт. Сегодня некоторые пытаются переписать историю, пользуясь тем, что все дальше вглубь истории уходят героические и трагические события Великой Отечественной войны. Но в нашей памяти живут имена тех, кто ценой своей жизни отстояли свободу и независимость Родины. Вот война, Великая война, да, затронул всех по всей России. Вот поэтому, конечно, в Западе, там, Европе наша история искажает на сегодняшний день. Советский Союз не был армией освободителем, да, а был агрессором. Но пока мы живы, да, Россию не сломить, они не сумеют вот историю как-то сделать по-другому. Это им не получится. Время бессильно ослабить память нашего народа о неизменной стойкости и мужестве поколения победителей. И наш священный долг – хранить в своих сердцах память о великой победе. Победе, благодаря которой живем мы, наше поколение.